И вот это сочетание, вкус белого шоколада и карамелизированных яблок, очень свежее и необычное. Очень вкусно. Привет, друзья! Под конец лета я решила порадовать вас еще одним рецептом торта без выпечки. В самом начале замочите желатин 5 граммов. Добавьте к нему 25 мл воды, размешайте и оставьте набухать. И еще на всякий случай я замочу порцию желатина в 7 граммов. Я еще пока не решила, что с ним буду делать. Очищу и нарежу яблоки. У меня два общим весом 430 граммов. Нарежу довольно тонкими пластинками. Одно яблоко нарезала, сразу же сбрызну его лимонным соком. И займусь вторым. 340 граммов у меня яблоко осталось в очищенном виде. Второе яблоко тоже побрызгайте лимонным соком. Все посимпатичней. Растапливаю на сковороде 30 граммов сливочного масла. Сюда же насыпаю 50 граммов сахара. Перемешиваю. Сюда же выкладываю яблоки. Сюда же добавляю корицу. Половину чайной ложки. Можно чуть меньше или чуть больше, в зависимости от того, нравится она вам или нет. И тушу яблоки, пока они не станут мягкими. Тушите до мягкости, но совсем в кашу не превращайте. Когда степень готовности вас устраивает, выключайте нагрев. А теперь сделайте так. Откиньте их на сито, чтобы стекла лишняя жидкость. И пусть они у вас здесь и лежат. Подготовьте форму. У меня кольцо 20 см, 18 тоже подойдет, и разъемная форма тоже. На доску я постелила пергамент. Теперь я сделаю основу для торта, и это будут мюсли. Насыпаю на поверхность сковороды 60 граммов овсяных хлопьев, 60 граммов тыквенных семечек и 60 граммов грецких орехов. Я просто разломала их в руках. Хотите, можете нарезать, чтобы были немного мельче, а можете оставить крупные. Жду, когда поверхность сковороды нагреется, и все вместе обжариваю пару минут. Ввожу сахар в 2 приема. И теперь постоянно помешиваю, пока сахар не карамелизуется. И сюда же добавляю 20 граммов сливочного масла. И когда вы видите, что на сковороде уже отдельного сахара нет, а хлопья и орехи стали такими хрустящими, можно выключать. 80 граммов черного шоколада нужно растопить с 20 граммами сливочного масла. Я сразу шоколад положила в такую большую миску, чтобы не возить его туда-сюда. И хватило объема насыпать сюда мюсли. Топите на водяной бане или в микроволновке. Если в микроволновке, то через 20-30 секунд доставайте и перемешивайте. И насыпаю сюда мюсли. И когда все хорошо перемешали, выложите основу в подготовленную форму. Распределите и утрамбуйте. И готовую основу пока уберите в холодильник. Беру 300 граммов сливочного сыра типа Филадельфия, желательно, чтобы он был комнатной температуры, и промешиваю его на минимальных оборотах миксера. Можно делать это ручным венчиком. Добавляю к нему половину чайной ложки ванильной пасты или ванильного сахара. Добавляю 200 граммов жирных сливок. И аккуратно смешиваю, или опять же на минимальных оборотах, или ручным венчиком. Взбивать ничего не нужно. Распущу замоченный желатин до полного растворения и растоплю 200 граммов белого шоколада. Также на водяной бане или в микроволновке по 20-30 секунд с перемешиванием. Не перегревайте шоколад, чтобы он не был очень горячим. Если перегрели, нужно будет подождать, пока он хотя бы немного остынет. Добавьте шоколад к сливочному сыру. Все перемешивается также на минимальных оборотах миксера или ручным венчиком. Сюда же введите желатин. И окончательно промешайте лопаткой. Вот я почему сказала, что лучше мешать ручным венчиком. В массе нет пузырей воздуха.
Когда мешаешь миксером, даже на минимальных оборотах, все равно они немного появляются. Достаю охлажденную основу и выливаю на нее примерно половину массы. Можно чуть меньше, главное, чтобы закрыло дно. И теперь ее нужно поставить в морозильник на 10 минут. Когда этот слой немного застыл, аккуратно выкладываю на поверхность яблоки. Я не буду укладывать их до самого края. Старайтесь сделать равномерный слой, но совсем уж перфекционизмом, конечно, не страдайте. И очень уж долго не копайтесь, все-таки в массе есть желатин. И теперь нужно аккуратно яблоки закрыть. Не лейте в одно место, старайтесь сразу распределять, чтобы было ровно и красиво. Ну и здесь нужны 2 притопа, 2 прихлопа. Если какие-то пузыри поднялись, можете проколоть их зубочисткой. У меня даже кот пришел поинтересоваться, что здесь происходит. Фарби, не волнуйся. Все в порядке, дом цел. Застеснялся. Ну и когда все шаманские манипуляции совершили, можно отправлять торт в холодильник. Кстати, перед тем, как его собирать, с самого начала, было бы неплохо постелить внутрь кондитерскую ленту, если она есть. Не знаю, почему я этого не сделала, наверное, кот меня отвлек. Хорошо, когда есть на кого свалить. Друзья, на нашем канале множество рецептов на любой вкус, от повседневных до праздничных блюд. Если вы хотите найти какой-то определенный рецепт, вбейте в строку поиска «Ирина Кукинг», название конкретного блюда и нажмите Enter. В общем-то, на этом торт готов, и обязательно программа закончена. Он застынет, доставайте, ешьте. Дальше уже для тех, кому интересно. Помните, и еще на всякий случай я замочу порцию желатина в 7 граммов. Я, конечно, немного слукавила, когда сказала, что не знаю, что с ними буду делать, но на самом деле еще были только предположения. Беру апельсин. В принципе, это надо делать, когда уже торт немного встанет, то есть поверхность хотя бы схватится. Выдавливаю сок и выливаю в него то, что сцедилось с яблок. И теперь нужно попробовать на вкус. Очень вкусно. Если сладости вам не хватит, добавьте немного сахара. Теперь нужно сок процедить. В итоге у меня получилось 200 граммов. Ставлю сок на плиту, довожу до кипения и добавляю в него набухший желатин. Все хорошо перемешиваю до полного растворения желатина. Теперь нужно дать соку остыть, и в остывшем состоянии его можно аккуратно вылить на поверхность торта. Если поверхность еще не встала, вы долго ждали и сок у вас начал застывать, его всегда можно будет немного нагреть. Все, и теперь окончательно убираю в холодильник. Ну, в общей сложности часа 3-4 он должен постоять. Я обычно такие торты ставлю на ночь. Торт готов, желе сверху тоже застыло. Я перенесу его на подложку. И так как кондитерскую ленту проложить я забыла, придется мне его вырезать. Возьму чашку с горячей водой, чтобы было проще. Если вы страдаете легкой формой амнезии, как и я, при вырезании старайтесь нож не вытаскивать лишний раз, а сделать это все в один прием. Ну, довольно прилично получилось, могу я сказать. Осталось торт украсить. А для украшения я вырезала полусферы яблок специальной ложкой. Опять же, амнезия, забыла, как называется. Если помните, напишите в комментариях. Немного проварила яблоки в сахарном сиропе с добавлением кислоты, чтобы они не потемнели. И сверху вставила листики мяты. И для того, чтобы оттенить яблоки, посыплю шоколадную крошку. Я еще как-то делала с кондурином, она вот у меня осталась. И, на мой взгляд, достаточно. Вот такой интересный торт без выпечки с яблочной начинкой у меня получился. И обязательно получится у вас. Непременно приготовьте, а я желаю вам приятного аппетита. И осталось снять пробу. Резать такие торты лучше всего горячим мокрым ножом. Очень нежный.
И вот это сочетание, вкус белого шоколада и карамелизированных яблок, очень свежее и необычное. И хрустящая основа, как раз здесь в тему. Очень вкусно. Тортов с яблоками мало, поэтому рекомендую вам взять его на вооружение. Уверена, понравится. Для любителей делать торты под заморозку могу сказать, что мусс с яблоки замораживать можно. Но вот основу для заморозки я бы сделала другую. Потому что я думаю, что она вот эту свою хрустящесть потеряет все-таки. Хотя кто-то у меня один раз заморозил, говорят, что прошло на ура.